السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. В одном из повествований святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, рассказал о признаках истинного верующего и сказал, что истинно верующим является тот, кто желает для своего брата и для других того же, что он желает для себя. Это является тем руководством, которое может стать основанием для любви и примирения, начиная с домашнего уровня и до международного уровня. Исследование этому руководству заканчивает все ссоры, создает мягкость в сердцах и обращает внимание на соблюдение прав других. Я представлял этот принцип другим людям, не мусульманам, и на них это производило сильное впечатление. Но нашей целью не является, рассказывая о хороших вещах, производить впечатление на людей. Нашей целью является то, чтобы мы с помощью своих действий доказали красоту этого принципа и любого другого повеления ислама. Нам могут сказать, то, что вы рассказываете, это очень хорошо. Но сколько человек из вас живут по этому принципу и в определенных ситуациях не думают только о своих интересах? Красота любой вещи проявляется только тогда, когда сам говорящий не только говорит, но и поступает соответствующим образом. Люди будут узнавать о наших отличительных чертах тогда, когда наши дела будут соответствовать нашим словам. Люди не только слушают нас, но и наблюдают за нами. Во время визита в Германию, в своей последней пятничной проповеди, я сказал, что во время открытия одной из мечетей в Германии глава местного округа выразил претензию и сказал, что не пожимая руку женщинам, мы не ведем себя достойным образом. Когда я подробно ответил ему, то один человек, делясь после этого своими впечатлениями, написал мне: «Да, это совершенно правильно. Каждый имеет свободу и право поступать в соответствии со своей религией и культурой, особенно когда это не причиняет никакого вреда этой стране или жителям этой страны».
Затем он сказал: это говорит ваш халиф. मुल्क का Но истина откроется тогда, когда большинство молодых мусульман Ахмади будут поступать согласно этому. लेकिन ये बात तो हमारे खलीफा ने कही है, लेकिन इसकी हकीकत तो तब पता चलेगी Так что, когда мы говорим о каком-то повелении религии или высокой нравственности, इस पर अमल करते हैं या नहीं, то другие наблюдают за нами, какой пример мы показываем. शरीयत इस पर अमल करती है या नहीं। Никто не может отрицать правильности того, что сказал святой пророк, किसी हुक्म мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, इस हवाले से о высокой нравственности верующего человека. अखलाक की बात करते हैं, Об истинности веры верующего человека узнается по высокому уровню его нравственности कि इनका и по уровню его эмоций и чувств по отношению к другим. इस बात से तो कोई इनकार नहीं कर सकता। И каким является этот уровень, можно узнать, когда человеку нравится для других то же, что ему нравится для себя. अखलाक कायम करने के लिए बताई कि तुम्हारे हकीकी मोमिन होने का तब पता चलेगा Это неправильно, когда человек для получения своих прав громогласно призывает к справедливости, а когда речь идет о правах других, он ведет себя недостойно. बात और एहसासात के एक दूसरे के लिए जज्बात और एहसासात के मयार बुलंद होंगे। Так что если у нас вызывает беспокойство соблюдение наших прав, то мы должны следовать этому же принципу тогда, когда речь идет о правах других. ये नहीं Когда мы совершаем какую-то серьезную ошибку и хотим, чтобы нас простили и не наказывали за эту ошибку, то в то время, когда другие совершают какую-то ошибку, देते वक्त которая оказывает на нас влияние, रवैया दिखाओ। мы должны поступать таким же образом и в отношении них, и прощать им. Если этот человек не является постоянно приступающим, и это уже не стало его привычкой, и он не совершает эту ошибку постоянно. Да, если эта ошибка приносит вред интересам общины или народу, тогда это является не индивидуальной ошибкой, а становится ошибкой, затрагивающей весь народ. हमें सजा ना मिले तो फिर जब कोई दूसरा कोई गलती करता है И решения относительно таких людей принимают соответствующие органы, फिर हमें а не отдельные люди. अगर वो कोई आदि मुजरम नहीं है Одним словом, я говорю о том, соблюдаем ли мы права других в своих повседневных делах в обществе или нет. हाँ И думаем ли мы соответствующим образом или нет. से В этой связи основным является то, कौमी मफादात को соблюдаются ли права в семье, права братьев и сестер, ये फर्दी गलत права других родственников и друзей. और इसका जुर्म फिर Когда это будет на этом начальном уровне и в небольшой среде, फैसला भी то это распространится по всему обществу. Люди не будут думать только о своих интересах, а будут говорить о соблюдении прав других. Тенденция прощать людей будет увеличиваться, наказания или требования наказывать будут уменьшаться. मामलात में जो हम अपने लिए हक समझते हैं वो दूसरे को भी हक देते हैं या नहीं, या देने का हमारी सोच है या नहीं। और इसमें बुनियादी इकाई घर है, दोस्त अहबाब हैं, बहन भाई हैं, दूसरे रिश्तेदार हैं। जब छोटे पैमाने पर Всевышний Аллах в Священном Коране вместе с соблюдением прав людей и удовлетворением нужд людей обратил наше внимание также на то, чтобы мы развивали в себе качество прощать людей. खुदगर्जियाँ ख़त्म होंगी, В этой связи Всевышний Аллах изрек: ज़्यादा होंगी, тех, которые расходуют в достатке и в стеснении, сдерживающих гнев и прощающих людям, и Аллах любит благодетельных. और अल्लाह ताला ने कुरान करीम में भी ज़ाहिरी हकूक़ और ज़रूरियात का ख्याल रखने के साथ साथ Таким образом, в этом аяте Всевышний Аллах обратил наше внимание на соблюдение прав нуждающихся людей
и на расходование на них. चुनाचे अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राए वज़र्राए वल-काज़िमीनल ग़ैज़ा वल-आफ़ीना अनिन-नास. Добродетельным является только тот, кто помогает другим, приносит пользу другим, утверждается в совершении добрых дел и следует по пути богобоязненности. Так что тот, кто утверждается в совершении добрых дел и приносит пользу другим ради Аллаха, следуя по пути богобоязненности, несомненно соблюдает права людей, несмотря на свои личные интересы, и он расходует ради довольства Всевышнего Аллаха и явно, и скрытно. И когда у человека создается такое состояние, то он никогда не отдает предпочтение своим личным интересам, он не желает плохого для своего брата, и такие люди развиваются в духовности. И потом эти люди входят в число тех, кого любит Всевышний Аллах. Затем Всевышний Аллах говорит, что признаком добродетели является то, что они контролируют свои эмоции. И этот контроль проявляется не только тогда, когда злость человека обоснована и имеет под собой причину, и он подавляет ее, но и когда у него создается качество прощать людей. И это является критерием его контроля своих эмоций. Извлечение из сердца чувства злобы и мести не является простым делом. Это является очень большим делом. Когда сердце покидает чувство злобы и мести, то не только оно избавляется от этих чувств, но человек также начинает совершать благодеяния в отношении ошибающегося человека. Это является очень большим делом. И Всевышний Аллах желает, чтобы такие качества были у верующего человека. В повествованиях описываются следующие события. Когда раб Хазрата имама Хасана совершил какую-то ошибку, это разозлило его, и он хотел его наказать. И тогда этот раб прочитал часть аята, сдерживающих гнев. Услышав это, Хазрат Хасан опустил свою руку, которую он поднял, чтобы наказать его. А раб, набравшись смелости, сказал: «И прощающих людям». И Хазрат Хасан, в соответствии с этим повелением Всевышнего Аллаха, сказал: «Иди, я простил тебя». Раб, почувствовав в себе еще большую смелость, сказал: «И Аллах любит благодетельных». На это Хазрат имам Хасан сказал этому рабу: «Ты свободен, иди куда хочешь». बदले के जज्बात को दिल से निकाल दिया जाए, ये बहुत बड़ी बात है कि गुस्सा भी ना आए और बदला लेने के जज्बात भी दिल से निकल जाएं. Так что поведение людей, желающие обрести любовь Аллаха и богобоязненность, бывает таким, что они не только прощают совершающих ошибки, но и оказывают им благодеяние. В связи с этим аятом Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Помните, что изо рта того, кто проявляет строгость и злость, никогда не могут выходить вещи, относящиеся к глубокому пониманию Аллаха и мудрости. Сердце человека, который быстро гневается на своего соперника, бывает лишено мудрости. Губы матершинника, не контролирующего свой язык, бывают лишены источника тонкого понимания». Азур поясняет: то есть человек, ругающийся матом и не способный контролировать свой язык, лишается мудрости и глубокого понимания вещей и тех вещей, которые нравятся Аллаху. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: гнев и мудрость несовместимы. Человек, который быстро впадает в гнев, становится тупым и бывает лишен понимания.
И ему никогда не дается победа и поддержка Аллаха ни в какой сфере. Злость – это половина безумия. И когда она разгорается, она становится полным безумием. Помните, что между разумом и злостью существует опасная вражда. Хазур поясняет, в разумном человеке не появляется беспричинной злости. Обетованный Мессия мир ему изрекает, когда человек злится, он лишается разума. Но тому, кто проявляет пример терпения и выдержки, дается свет, который освещает силой его разума и понимания. И затем рождается свет за светом. И поскольку в состоянии злости сердце и мозг человека находятся в темноте, это порождает еще большую темноту. Так что исламское учение является очень мудрым. Когда вы рассматриваете какое-то дело, то даже если вы испытываете неприязнь к этому человеку, вы должны принимать решение после размышлений, а не находясь в состоянии гнева. Иногда приходится проявлять строгость, но неправильно проявлять строгость, находясь в состоянии гнева. В исламе есть концепция наказания, но для ее применения существуют определенные правила и принципы. Наказание кого-то во время нахождения в состоянии злости отдаляет человека от мудрости и справедливости. По этой причине Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек, если вы будете наказывать, находясь в состоянии гнева, то ваши сердца станут твердыми, и из них не смогут выходить слова мудрости, и вы будете лишены разума. Поэтому Всевышний Аллах сказал, подавляйте гнев, успокойтесь, и потом принимайте решение, наказывать или не наказывать. Если вы имеете право это делать, потому что не каждый имеет на это право. Для того, чтобы подавлять злость, очень важно иметь такое чувство, как терпение. Так что очень важно увеличивать уровень терпения. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что разум и понимание того, кто проявляет терпение, освещается. Их подход к решению проблем становится серьезным, они освещаются светом Аллаха и получают от Него наставление. Когда верующий человек хочет принять решение о чем-то, опираясь на разум, даже если это решение относится к чему-то неприятному, то он не проявляет торопливости, а во время принятия решения проявляет терпеливость и, размышляя, смотрит на положительные и отрицательные аспекты этого. И затем, после глубокого размышления, он принимает решение об этом. Да будет ясно всем, что, как я уже сказал, не каждый имеет право наказывать. Недопустимо говорить, что я подумал, и мой разум говорит мне, что надо наказывать, и поэтому я наказываю. В настоящее время принимать решение о наказании имеет право только соответствующий орган. Человек имеет право прощать кого-то, но для того, чтобы наказать кого-то, человеку нужна помощь закона и соответствующих органов. Если человек всегда будет помнить об этом, то тех маленьких ссор, которые происходят между людьми, не будет. Не будут тратиться деньги и время на судебное разбирательство против друг друга. Если суд прощает кого-то, то злость его противника разгорается от того, что его простили, ему назначили маленькое наказание. И он обращается с этим обвинением в суд более высокой инстанции. В то время как эти проблемы не представляют собой какой-то опасности, а являются незначительными проблемами. В суде общины тоже приходится решать такие проблемы. И некоторые мусульмане Ахмади говорят, мы не хотим решать этот вопрос в суде общины, а хотим решить его в светском суде. Но эти проблемы не являются такими, чтобы они рассматривались в светском суде, и по этой причине они причиняли себе вред. Если Всевышний Аллах дал нам повеление о подавлении гнева и прощении, то это повеление не лишено мудрости. И Он рассказал нам о том, что принимать решения надо на основании мудрости прощения и наказания.
Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране: «И воздаяние зла – зло, подобное ему. Но тот, кто простит и улучшит, то награда его на Аллахе. Поистину, не любит он несправедливых». उनके फैसले में जल्दबाजी नहीं होती, बल्कि सब्र से सोच समझ कर फैसले करते हैं। Таким образом, главным является то, чтобы преступающий осознал свою ошибку, и ему было назначено наказание, फिर फैसले होते हैं। а не месть ему и навязывание ему судебного разбирательства. И таким образом расходовать свои деньги и деньги других, и тратить свое время и время других. वे कह दें А людям не следует плохо думать об органах общины, ये अकल если это дело имеет к ним отношение. इसलिए सजा देता हूँ। Если исправление требует прощения, то лучше прощать. तो अब इस जमाने में Если наказание нужно для исправления, то мудрость требует от нас наказания. तो इंसान बेशक अपने И для этого это дело надо отправить в соответствующие органы. लेकिन सजा देने के लिए बहरहाल कानून की Об этом мудром повелении Всевышнего Аллаха Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал во многих местах. इस बात को अगर В одной из своих книг «Тария Куль Кулуб. Лекарство для исцеления сердец» он пишет: बातों पर जो लड़ाइयाँ «По закону справедливости наказание преступления должно быть соразмерно его тяжести. जो वक्त Но если кто-то прощает совершившего против него преступление с условием, что его прощение исправит его, и он не станет бесстрашным и смелым для совершения новых грехов, то прощающий получит माफ करती है большую награду от Аллаха». अदालत में ले जाने पर तो दूसरा फरीक Затем Обетованный Мессия мир ему пишет в книге Барахини Ахмадия: मजीद भड़कता है कि इसको माफ क्यों कर दिया। в связи с наказанием преступления принципом справедливости является то, что преступающий заслуживает наказания, соответствующего тяжести его преступления. बड़े छोटे छोटे मामला Но человек, который прощает и исправляет, и это прощение не имеет никаких порочных последствий, получит большую награду от Аллаха. कि हमने कदा से नहीं करवाना फैसला, अदालत में चले जाते हैं, हालांकि कोई ऐसी बात नहीं होती वो कि जिसको मुकदमेबाजियाँ की जाएं। और इस वजह से वो नुकसान भी कर रहे होते हैं अपना। अल्लाह ताला ने हमें गुस्सा दबाने के बाद जो माफ़ करने का कहा है, तो बगैर किसी हिकमत के नहीं कहा कि माफ़ करते चले जाओ, बल्कि माफ़ी और सज़ा की हिकमत बताकर फैसला करने का कहा है। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है कि वजज़ाओ सय्यअतुन मिस्लुहा फमन अफ़ा व अस्लहा फ़अज्रुहु अलल्लाह इन्नहु ला युहिब्बुज़ ज़ालिमीन। वजज़ाओ सय्यअतुन मिस्लुहा, और बदी का बदला की जाने वाली बदी के बराबर होता है। बस जो कोई माफ़ करे बशर्ते कि वो इस्लाह करने Это означает, что если прощение приводит к исправлению, यकीनन वो то это очень хорошо. И на исправление указывает то, что оно не имеет никаких порочных последствий. असल चीज़ Если не создается ничего порочного, то Всевышний Аллах говорит, что награда этого человека у Аллаха, и Аллах дарует ему столько, сколько ему угодно. अपना भी माल ज़ाया करना और दूसरे का भी माल ज़ाया करवाना, अपना भी वक्त ज़ाया करना और दूसरे का वक्त ज़ाया करवाना। और अगर जमाती इदारों में बात है तो उन पर बज़नियाँ करना। अगर माफ़ करने से इस्लाह हो जाती है Так что прощать надо тогда, когда поведение преступающего показывает, что в будущем он не будет поступать таким же образом. कि सज़ा दी जाए, और फिर बेशक मुतल्लिक़ा इदारों तक मामला ले जाया जाए। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने Некоторые являются постоянными преступниками, и каждый раз после преступления они просят прощения. Для таких людей наказание является обязательным, и это наказание должно быть таким, которое может привести к их исправлению. हर एक बदी की सज़ा उसी कदर बदी है, लेकिन अगर कोई शख्स अपने गुनाहगार को माफ़ कर दे बशर्ते कि उस माफ़ करने में शख्स मुजरम की इस्लाह हो
ना ये कि माफ़ करने से और भी ज़्यादा दलेर हो और बेबाक हो जाए, तो ऐसा शख्स खुदा ताला से बड़ा अजर पाएगा। यानी В माफ़ другом करना месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: फिर наказание должно बुराई быть में बुराई соразмерно बढ़ाकर тяжести преступления. बदी की Но человек, पादाश में который прощает грех, असूल и из-за इंसाफ этого यही है прощения происходит कि बद की исправление, а не पादनी порок, इसी कदर радует बद का Аллаха и सवाब Он награждает его. उसी कदर बदी का Так что, सवाब согласно इस कदर Корану, месть в जितनी बदी любом की है, случае не является похвальным जो делом. शख्स अफव करके कोई इस्लाह Хазур का काम поясняет, बजा लाए, यानी ऐसा то अफव ना есть हो месть в любом उसका नतीजा случае कोई не खराब ना является हो, обязательным उसका अजर и बड़ा हो похвальным जाए। делом. यानी माफ़ Обетованный करना Мессия мир ему продолжает: и इस्लाह के लिए прощение है, не तो всегда является похвальным делом. मुराद उसकी ये है Хазур поясняет, то есть прощение тоже не всегда खराबी ना पैदा является हो похвальным делом. ऐसी माफ़ी से। अगर कोई खराबी पैदा Обетованный होगी Мессия мир ему तो फिर изрекает: अल्लाह ताला решение должно приниматься в соответствии с ситуацией. Хазур कोई поясняет, मिलेगा अजर वो खुदा ताला के पास то есть надо посмотреть на обстоятельства и что будет полезным, прощение или наказание. माफ़ करना उस वक्त है जब कसूरवार Обетованный Мессия мир ему изрекает: и месть, и прощение следует проявлять в соответствии с обстоятельствами и основываясь на разуме, а не бездумно. हर मरतबा जुर्म कर Это и означает повеление Корана. ऐसे लोगों को के लिए सज़ा ज़रूरी होती है और सज़ा फिर इस तरह हो कि उसकी इस्लाह का पहलू निकलता हो उससे। फिर एक जगह फरमाया आपने कि बदी का बदला उसी कदर बदी है जो की गई Недопустимо наказывать или прощать без определенных правил и процедур. इस अफ से कोई इस्लाह Для पैदा этого होती есть हो определенные ограничения, и, находясь उससे в рамках этих ограничений, надо посмотреть, что будет более полезным. हर जगह इंतकाम महमूद Так что мудрость исламского наказания и прощения состоит в том, हर जगह या तारीफ чтобы это привело к исправлению. हर जगह अफू काबिल तारीफ है। Сегодня за любое преступление наказывают, и людей сажают в тюрьмы, чтобы наказать их. ये देखना चाहिए कि Но मौका сейчас аналитики развитых стран уже начали писать, सज़ा में या माफ़ी में что когда преступники освобождаются из тюрьмы, они совершают еще большие преступления, потому что и преступник, मुहल и наказывающий за преступление делают это только ради соблюдения закона, а не из страха перед Аллахом. ये कोई नहीं है कि कोई किसी असूल के बगैर किसी ज़ाब्ते के बगैर सज़ा दे दी Одним словом, общим наставлением для верующих является то, इसके लिए что они должны обладать качеством прощать. И они должны принимать решения, глядя на уровень греха, на состояние преступника и его предыдущее поведение. और माफ़ी की हिकमत Аллах не желает, чтобы прощали всех, закрывая глаза. दुनियावी कानून И में также Он не желает, чтобы была тенденция наказывать всех, находясь в состоянии гнева. जुर्म की सज़ा दी जाती है। Постоянное прощение в обществе тоже приводит к порокам. Постоянное наказание также увеличивает ссоры и зломыслие. И в обществе создается стена ненависти и распространяются смуты. तजिया निकार अब लिखने लगे हैं कि जेलों में जब मुजरम सज़ा काट के निकलते हैं Если мы проанализируем и посмотрим на свое окружение, और भी बड़े हुए होते то увидим, что люди, в отношении которых совершили преступление, страстно требуют наказания преступника, чтобы для других это наказание стало уроком, и у никого не было смелости поступать так же. अल्लाह ताला का खौफ उनमें नहीं होता। А тот, кто совершил преступление, говорит, что его надо простить. बहरहाल मोमनों को В настоящее время создано очень много организаций по защите прав человека. करने की आदत होनी Они делают много хорошего, कसूर की но что касается прощения людей, और मुजरम की они приступают разумные пределы и стараются, чтобы все преступники были прощены. ना अल्लाह ताला ये चाहता Также и те люди, которые имеют какой-то уровень знаний о повелениях Всевышнего Аллаха, говорят: कि गज़ब Всевышний Аллах повелел нам прощать, देने की तरफ поэтому мы должны прощать, потому что Всевышний Аллах сам прощает людей. माफ़ करते И вы тоже, соблюдая права людей, должны прощать их. पैदा होता है और सज़ा देते चले Каждый должен прощать человека, который совершил преступление в отношении него, на индивидуальном уровне и на уровне общины. Несмотря на то, приносит ли это вред или пользу общине, мы должны соблюдать права людей. अगर हम जायज़ा लें अपने जायज़ा लें Люди, которые громко говорят такие вещи о наказании и прощении, говорят их в отношении тех людей,
которые являются постоянными преступниками или хотят, чтобы решения принимались не на основе справедливости. Во-первых, они совершают преступление, и потом, чтобы избежать наказания, они неправильно ссылаются на повеление Всевышнего Аллаха. Эти люди служат только своим интересам. Когда кто-то совершает преступление в отношении этих людей, то они громко говорят и прилагают усилия, чтобы этот преступник был наказан. То есть в отношении к себе их критерии меняются, и они забывают повеление, выбирая для других то же, что и для себя. Таким образом, те люди, которые не хотят простить преступника и требуют его наказания, когда дело касается их самих, просят простить их и говорят, что прощение – это очень хорошо. Ислам осуждает поведение таких людей, которые служат только своим интересам, и дает решение, основанное на высокой степени справедливости о том, что если вы уверены, что прощение приведет к исправлению, то лучше прощать. А если четко и ясно видно, что без наказания невозможно исправление, то надо наказывать. Одним словом, это является принципиальным учением ислама. Сейчас мы посмотрим, до какой степени прощал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и как он увещевал о прощении своих сподвижников. Я привел пример Хазрата Хасана о том, что он простил своего слугу за его ошибку, но это была маленькая ошибка. Истинную вершину прощения мы видим в жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, простил тех людей, в отношении которых было принято решение наказать их. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, простил не только тех людей, которые совершили преступления в отношении других, но и тех, которые совершили преступления в отношении него, и тех, кто убил его детей, потому что это прощение приводило этих людей к исправлению. और चाहते हैं कि ज़रूर मेरे कसूरवार को सज़ा मिले, वो भी अगर अपना मामला हो तो माफ़िया मांग कर कहेंगे कि माफ़ करना अच्छा है। इस्लाम ऐसे खुदगर्ज़ों की बातों को रद्द करता है और इंतहाई इंसाफ पर मबनी फैसला देता है कि अगर ये यकीन है कि माफ़ करने से इस्लाह होगी तो बेहतर है कि माफ़ कर दो। अगर ये बात साफ Есть повествование о том, что человек по имени Хабар бин Асвад во время переселения мусульман в Медину напал на дочь святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и ударил ее копьем. В это время она была беременной, и в результате этого нападения она потеряла ребенка, и затем по причине этого нападения она умерла. Из-за этого преступления было принято решение о смерти Хабар бин Асвада. Во время победоносного вхождения мусульман в Мекку он сбежал. А когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вернулся в Медину, этот человек пришел к нему и сказал: «Я прошу у вас прощения. Раньше я сбежал из-за страха перед вами, но ваше прощение и милосердие привело меня сюда. О пророк Аллаха, мы были невежественными безбожниками, но Всевышний Аллах дал нам наставление посредством вас, и Он спас нас от гибели. И я признаю все свои грехи. Простите же все мои ошибки и простите меня». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, простил ему убийство своей дочери и сказал: «Иди, о Хабар, я простил тебя». И затем он сказал: «То, что ты принял ислам, является милостью Всевышнего Аллаха к тебе». Так что, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, увидел, что человек исправил себя,
то он простил ему даже убийство своей дочери. Хазрат Аиша, да будет доволен ею Аллах, рассказал: святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, никому не мстил за притеснения, совершенные в отношении него. Он даже простил ту женщину-иудейку, которая подмешала яд в его пищу, в то время как этот яд причинил вред некоторым сподвижникам святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. बस मेरी जहालत से सरफ नज़र फरमाते हुए मुझे माफ़ फरमाएं। चुनांचे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी साहबजादी के इस कातिल को माफ़ फरमा दिया। और फरमाया कि जा अहबार, मैंने तुझे माफ़ किया। Он простил также Хинд, которая растерзала тело дяди святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отрезала у него уши и нос, вырезала печень и надкусила ее. Но во время победоносного возвращения в Мекку мусульман, она вместе с другими женщинами приняла ислам. Из-за некоторых вопросов, которые она задала святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, узнал ее и спросил: «Ты Хинд, жена Абу Суфьяна?» Она ответила: «Да, о посланник Аллаха, сейчас я приняла ислам. Простите меня за то, что случилось». И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, простил Хинд. Это прощение святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оказало сильное влияние на Хинд и полностью изменило ее духовное состояние. Она стала очень искренней. И в этот же день вечером она приготовила 2 баранов и отправила их святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, со словами: «Сейчас у меня мало скота. Примите от меня этот скромный подарок». В ответ на это святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, помолился и сказал: «О Аллах, вложи благословение в скот Хинд». И говорят, что из-за молитвы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Аллах вложил такое благословение в скот Хинд, что ей было даже сложно контролировать его. Все знают Абдуллу бин Убая бин Салюля. Он был главой лицемеров, и несмотря на все его неуважение к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он простил его и прочитал его заупокойную молитву джаназа. В то время как Хазрат Умар неоднократно сказал: «Не читайте его джаназу». Кааб ибн Зухайр был одним из известных поэтов, и по причине некоторых его поступков также было принято решение о его смерти. После победоносного вхождения в Мекку у мусульман, его брат написал ему: «Приезжай к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и попроси у него прощения». И он приехал в Медину, остановился у одного своего знакомого и совершил молитву за святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. После намаза он сказал святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним: «О посланник Аллаха, Кааб ибн Зухайр раскаялся и просит у вас прощения». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не знал, как он выглядит, и поэтому он попросил у него разрешения представить ему Кааба ибн Зухайра. Святой пророк,
мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал ему: «Да, можно». И, услышав это, он сказал: «О посланник Аллаха, я являюсь Кааб ибн Зухайром». И поскольку уже было принято решение о его смерти, то один из подвижников встал, чтобы его убить. Но святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: он попросил прощения, поэтому отпустите его. После этого он прочитал стихотворение перед святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Оно ему понравилось, и он укрыл его своей накидкой. Таким был уровень его прощения. Он не только его простил, но и проводил его с подарками и молитвами. Примеров прощения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, невозможно сосчитать, и они были такого высокого уровня, что это удивляет человека. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: людей, приближенных к Аллаху, поносили бранными словами и причиняли им беспокойство. Но им было повелено отстраниться от невежественных. Святому человеку, нашему пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, причиняли большие страдания, ругали матерными словами и относились к нему очень неуважительно. Но что делал в ответ на это этот человек, являющийся воплощением нравственности? Он молился за них, потому что Всевышний Аллах обещал ему, что если он отстранится от невежественных, то Всевышний Аллах защитит его честь и его здоровье, и эти невежественные люди не будут нападать на него. Так и случилось. Противники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не смогли причинить никакого вреда чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и эти люди сами были обесчищены и в таком состоянии пришли к святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, или погибли. Есть много повествований о том, о достижении каких уровней прощения и снисходительности святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, увещевал своих сподвижников. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые из них. Однажды к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришел один человек и сказал: «О посланник Аллаха, у меня есть раб, который совершает ошибки. Могу ли я подвергнуть его физическому наказанию?» Святой пророк сказал: «Прощай ему ежедневно 70 раз». Хазур поясняет: то есть прощай ему очень многое. Это тот уровень проявления хорошей нравственности в отношении подчиненных и работников, который установил для нас святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Здесь я хочу разъяснить, что в наше время нет рабства, и от верующего работника ожидается, что он будет выполнять свои обязанности, которые ему поручены. Он не может постоянно плохо выполнять порученное ему дело, думая о том, что есть повеление Всевышнего Аллаха о прощении. В других местах есть повеление о том, что человеку следует должным образом выполнять ту обязанность, которая возложена на него. Так что это повеление относится к обоим сторонам. В то время как хозяину повелено не обижаться на мелкие вещи и прощать своего работника, работнику тоже повелено выполнять свои обязанности должным образом. Увещевая нас о прощении и снисходительности, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: целью создания общины является то, чтобы в языке, в ушах и во всех других органах тела появилась богобоязненность, и чтобы свет богобоязненности был и внутри, и снаружи. Он являл собой наилучший образец хорошей нравственности, и он никогда не проявлял злости и гнева. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Я видел, что в большинстве членов общины до сих пор есть недостаток проявления злости. Из-за незначительных вещей возникают ссоры и враждебность, и люди ссорятся между собой. Эти люди не относятся к общине. Я думаю, что трудного в том, если кого-то ругает матом, а он промолчит и не ответит на это.
Исправление любой общины в первую очередь начинается с хорошей нравственности. Сначала следует развиваться, воспитывая в себе терпение. И самым лучшим способом для этого является то, что если кто-то говорит о вас плохо, молиться за него с болью в сердце. Воспитывайте себя и потом других с помощью терпения. И лучшим средством для этого является ваша молитва: «О Аллах, исправь его, и не увеличивай в его сердце ненависть». Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: Всевышнему Аллаху совсем не нравится, чтобы в вашем сердце вместо мягкости, терпения и прощения, которые являются прекрасными качествами, занимала место жестокость. Если вы будете развивать в себе хорошие качества, то вы быстрее обретете Аллаха. Это правда, что не все люди имеют одинаковый характер. Характеры бывают разными, и по этой причине в Коране сказано: «Скажи, каждый поступает согласно природе своей». Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит, что если некоторые люди хороши в одном нравственном качестве, то в другом нравственном качестве они не хороши. Свет одного нравственного качества хороший, а свет другого нравственного качества нехороший. Но это не означает, что их невозможно исправить. Всевышний Аллах всех создал со своим характером. Некоторые люди в некоторых нравственных качествах хороши, и они в них развиваются, а в других нравственных качествах они слабы. Но обетованный Мессия мир ему сказал, что это не означает, что исправление невозможно, и невозможно обрести все нравственные качества. Так что, несомненно, у людей разные характеры, и в них есть и слабости, и некоторые хорошие качества. И нет такого, что в них были только слабости, и не было ничего хорошего. Слабости есть, но Хазрат обетованный Мессия мир ему желает от нас, чтобы мы, следуя повелениям Всевышнего Аллаха, старались исправлять себя и приобретали те лучшие нравственные качества, которые соответствуют уровню истинного верующего. Мы всегда должны стараться избавляться от своих слабостей и должны прилагать усилия, чтобы наше окружение было мирным. И для этого мы должны следовать тому правилу, которое дал нам святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним: выбирай для своего брата то же, что ты выбираешь для себя. Дай нам Аллах возможность обрести эти уровни нравственности. Аминь. जो एक हकीकी मोमिन का मयार हैं। कमज़ोरियाँ दूर करने की हमेशा कोशिश करते रहना चाहिए और इस बात की कोशिश होनी चाहिए कि हम अपने माहौल को पुरअमन बनाने की कोशिश करें और उसके लिए जो असूल हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अपने लिए पसंद करते हो या अपने लिए चाहते हो, वो अपने भाई के लिए भी चाहो। अल्लाह ताला हमें ये तौफीक अता फरमाए कि हम इन मयारों को हासिल करने वाले हों। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر